Кстати, работа на удаленке, которая стала реальностью для тысяч жителей столицы, заставила мобилизоваться и другую службу – телекоммуникационную. Если раньше интернет домой ежедневно проводили 70 астанчан, то сейчас число заявок в Казахтелекоме превысило 200 в день. Подключаются новые, увеличивают тарифный пакет старые клиенты. Заявки очень много раз увеличились. Если раньше у нас было где-то 4-5 в среднем в день, то сейчас около 10-12 может быть. Главная сложность – карантин. По городу, видите, сейчас ограничения, передвижение, добираться тяжело. Вот мы договариваемся с абонентом, допустим, на одно время, а в связи с тем, что у нас в объезд едем, поэтому, видите, надо бывает задержки. Талгат Курманов за 8 лет работы впервые носит такой защитный костюм. Перчатки, маски, очки – все это теперь обязательная защитная экипировка на карантине. И хотя установка большей частью проходит в подъезде, инсталляторы непосредственно контактируют с людьми. Из-за этого Талгат, у которого маленький ребенок, сейчас даже дома отгородился от семьи в отдельной комнате. Спецтребования предъявляют и к абонентам. Если они без маски или, хуже того, больны, компания оставляет за собой право отказать в услуге. Многие абоненты и так в масках, в перчатках тоже они. Многие у нас сами технику безопасности соблюдают и от нас требуют обязательно. Мы тоже, соответственно, смотрим, у нас есть свои правила. Если абонент кашляет или мы заподозрили, что он заражен, то мы сообщаем руководству и не заходим в помещение. Но в остальном теперь подать заявку на подключение интернета стало намного проще. Онлайн-консультации в мессенджерах WhatsApp и Telegram, а также на портале Телеком.kz можно получить с 8 утра до 11 вечера. Легко, никуда ходить не надо было. Я через Telegram-бот я подал заявку. Через Telegram, тот же Telegram я написал заявление. И все. За 2 дня они сделали мне интернет, вот уже подключается. Айдын Дженисханов после того, как перешел на удаленное преподавание, перестал укладываться в отведенный гигабайт и не хватало скорости, поэтому решил сменить провайдера. В Казахтелекоме посчитали, с марта число абонентов по стране выросло на 25 тысяч. Интернет спасает. Во-первых, это нужно для занятий, которые я провожу, для моих уроков, для моих исследовательских работ. Человека она спасает жить в этом карантине. На самом деле нагрузка на внешние каналы была, мы видим, да, что увеличена на 20%. Нами были предприняты следующие действия, что были увеличены, да, там, внешние каналы. Помимо этого была работа проведена по увеличению именно кэш-серверов, да, там Google, Facebook, YouTube, чтобы запросы именно внутри Казахстана они покрывались эти потребности. Также на время карантина Казахтелеком перешел на льготный режим. За несвоевременную оплату абонентов не будут отключать от телефонной связи, интернета и платного телевидения. Всем абонентам открыли доступ к премиальному пакету телеканалов без дополнительной платы. Совместно с Министерством культуры и спорта компания также запустила проект «Звезда на карантине». Популярные артисты провели 20 онлайн-концертов, чтобы поддержать соотечественников в непростой период. Карантин для нас, нам что показал, что абоненту нет необходимости ходить в наши сервис-бюро, в наше именно физическое присутствие абонента, в наших клиентских сервисах. Это можно все решить онлайн. Конечно же, подключить сами услуги, монтаж услуг мы не можем онлайн. У нас увеличена нагрузка на наших монтеров-инсталляторов. Поэтому хотел бы обратиться тоже к нашим клиентам, к жителям нашей страны, чтобы отнестись с пониманием, что, возможно, ожидание монтера несколько будет увеличено, но мы прикладываем все усилия. Режим работы наших монтеров-инсталляторов даже в период карантина остался на том же уровне. Мы работаем без выходных, без праздничных дней.